Asari Commandos? Well, you're too old for me to buy you a damn pony. You're the best father a girl could wish for. Опа. Всем привет, дорогие подписчики и зрители канала. С вами снова Рыжик. Мы продолжаем играть в Mass Effect 3. По ходу дела мы только что получили десантницу Азари. Только я не знаю, как это посмотреть. Так. Что-то персонаж у меня стрёмный, правда, какой-то. Вроде была нормальная, а сейчас какая-то не очень. Ну ладно, пофиг. Где, интересно, можно посмотреть? Дала она нам десантница или нет? Ой, господи. Так, цитадель Барлавон. Что у нас тут есть? Находится вас кассир посредника, та-та-та-та-та, убедите их присниться к войне со жнецами, та-та-та-та-та. Так, ну это надо искать. А, здесь что? Улучшить электросеть, чтобы обеспечить работу клуба. Найдите чертежи лучше на электросети, передать технику. Так, это я поняла. Найдите их и отдайте Солариансу, вообще непредвидимо. Ага. Так, ну это все надо искать и возвращаться. Так, был военный сбор, встретитесь с соларианским кораблем, используйте Норманию в качестве нейтральной территории для проведения совещаний. Ага, это тоже надо найти. Это тоже. Так, вот эти вот связи. You bugged my office on Ilium. Так, ну я хрен знает. Вроде она как бы там десантница сказала, что даст. Matriarchs aren't gonna do anything to you. My reports don't show much activity from the Asari military against the Reapers. Come on, you know how Asari work. Infiltration and sabotage. But against Reaper forces, that's... Она не устает так стоять, она стоит и вообще не шевелится, у нее только голова шевелится и вся. Хоп. Так, ну ты у нас чего? Commander, unless you can find a new source of weapons for CSEC, I'm putting together a task force to stop the Blue Suns myself. I'll get you your weapons, General. I appreciate the effort, but I've spent too much time out of action, Commander. Won't be able to sit on my hands much longer. Так, а этот продавец где-то здесь, кстати, должен быть там. Я в прошлый раз его не нашла. Потому что у меня, по ходу дела, не показывалось. Вот он, вот он. Давай. Look, Commander, I don't want any trouble. I'm authorized to sell here, and all my arms are legal, see? These are lightweight weapons. Where's your top-end inventory? Shit, you slumming for CSEC too? I already got harassed by the old Turian with a bad attitude. Yeah, I got much better stuff, but it's off the market. Galaxy's going belly up. Credit won't mean anything once the Reapers rip through. So what exactly are you saying? Whatever happens, I figure there'll be survivors, but it'll be chaos. I'm betting things will run on a barter system. So I'm getting a jump. My best stock only trades for hard goods and artifacts with real value. So what gets me access to your top shelf? Heh, Turian just waved credits in my face and spat on it. Nice to see you have flexibility. If you find any rare pieces when you're out saving the galaxy, bring them back. Then I'm happy to share my top stock with CSEC, no problem. Outside of that, I gotta stick to my guns. Ты охренел вообще, блин. Credits don't talk with me, Commander. CSEC wants my... Вот козёл. We appreciate your visit. Welcome to... нет, идите, идите в пень. Ну, блин, так нечестно.
Ай, так. Commander, unless you can find a new source of weapons for CSEC, I'm putting together a task force to stop the Blue Suns myself. I'll get you your weapons, General. I appreciate the effort, but I've spent too much time out of action, Commander. Won't be able to sit on my hands much longer. Блин. Так, а здесь это отображается? Наверное, да. Нет. Странно. И где я это буду искать? Ну, это, наверное, там вот, блин, там меня жнецы ждут, конечно, это после каждой миссии надо лазить по всем этим планетам, короче, и, вот, и, ну, короче, искать что-то, данные какие-то, все такое. Так, ну Тейн тут сидит. У него, наверное, скорее всего, ничего нового нету. Так, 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 так. Я хочу зайти к Кайдену. Ну, он нам, наверное, ничего нового-то не скажет. Да, потом поговорим и все. Все, все, он нам ничего не говорит. Мы посмотрели на голову Кайдена, теперь можно идти дальше. Ну, точнее, не голову, а полу. Блин, а больше-то некуда, наверное. На Нормандию пойдем. Сейчас я кое-что еще гляну. Так, посольство. А где было место? А, мы туда летали, короче, на вот этих вот штуках. Вот. А туда можно, кстати, на них полететь. Вот, доктор Брайсон. А, мне сказали, что там какой-то шарик. Блин, я не посмотрела что-то. Я не знаю, я уже вроде все осматривала. Ладно, если сказали, что я там что-то не посмотрела. Окей, давайте посмотрим. Так, здесь я осматривала. Ну, здесь я вроде тоже все смотрела. А, пока ничего нового я не вижу. Никаких шариков и что-то типа того. Так, ладно, пойдем вот сюда. Чуть-чуть это замедленным действием, мне кажется, я так быстрее бегаю. Так, здесь тоже у нас ничего нету. Здесь у нас башка орущая. Но тут нету никаких шаров. Чего вы меня тоже в заблуждение вводите? Я подходила к шарику. Вот к этому шарику, если вы имеете в виду, я к нему уже подходила. И, кстати, сюда даже я не могу теперь подойти. У меня уже все написано. Так что я везде была. Так что мы возвращаемся на Нормандию и не паримся. Так, доки. Я ж сюда пришла?
Все правильно? Ну да. Так, с тобой там... То есть нельзя, да? Кортес. Да, да, вернуться на Нормандию. Мы получили новые сообщения на личный терминал. Давай посмотрим, что у нас там есть. Омега, пора. Это Ария. Шепард, я готова поговорить о своем проекте, о том, который упоминался в чистилище. Приходи в док 42 на цитадель, тебя будет ждать батарианец по имени Брей. Док 42 на цитадели. Блин, я только что оттуда, ты не могла раньше, ёшкин каравай. Ладно. Так, чё тут? Are you Bray? The great commander Shepard. And me without my autograph book. Да ты что? Just take me to Aria. Follow me. So where is she? Shepard. Так пафосно она приперлась. Dramatic. There are too many eyes and ears in purgatory. Ни хрена у тебя машинка. Omega. This is about your war, Shepard. Cerberus controlling the Terminus system seriously bolsters their mobility. Since taking Omega, they've spread through the galaxy. Surely the Alliance has noticed. Cut to the chase. What's your plan? Kick them out. I've amassed a fleet of Merc ships. We're going to punch through enemy lines and invade. Once we're on Omega, it's a ground war. That's why I want you. I only accept the best. The leader of the Cerberus occupation is General Oleg Petrovsky. He's the one who ousted me. Don't know him. The elusive man's top military strategist and best kept secret. But all you really need to know is that he's a merciless bastard. Mm-hmm. What's your intel on the occupation? Petrovsky's army is massive and he's got Omega locked tight. The information stops there. So you're winging it? Not at all. There are secrets on Omega only I know. Secrets that will provide us a foothold. I can tell you this. Petrovsky's invasion was precise and ruthless. We'll stop at nothing to win. Так. Sounds familiar. Shepard, I know my reputation. I know I'm hated. I ruled Omega with an iron fist. But the people were free. Their lives were theirs. I preserved that. This man took all that away, and he is going to pay. Omega is mine again. I'll give you everything. I've got ships, mercs, Ezo, all yours for the war. What's the catch? I have objections to some of the company you keep. So you'll have to leave the Normandy and its crew behind. My crew are professionals. Let's just say I want you all to myself. Чего? Я что-то не совсем поняла. Брей will provide coordinates to my fleet. Oh, and while we're still in the Citadel, please be discreet. Я что, одна должна пойти и зачистить там все? Signal me when you're on your way. Ария and I will meet you on the command ship. Can't wait to see what all the fuss is about. А, или я с ее солдатами, что ли, пойду, я не поняла. А что за хрень? Вы издеваетесь, вообще бред. А, не хочу я, не хочу. Я не хочу.
Чё, как, ну, блин? Да. Чё, ты со мной даже разговаривать не будешь? Ладно, я пойду к Джокеру схожу. Джокер все время со мной болтает. Commander. Джокер, блин, ты охренел? Вообще, вы страх потеряли, что ли, не поняла? Чё за дела? А у нас тут-то кто-то есть, нет? Чё-то не... я вообще уже... Нет, это я туда не хочу. Так, ну, у нас там новое задание появилось. Встреча с флотом Арии. А это где вообще? Ёшкин кошелек. Так, ладно, давайте посмотрим, что тут у нас есть. Блин, я просто не знаю, если я сейчас выберу вот эту штуку. Предатель Синих Светил хочет перед переброской бойцов на Арию, чтобы генерал... Ну вот, блин, нам надо вот это как-то сделать. Мне нужно что-то найти, блин, да? У нас же не все бойцы. Поэтому я хрен знаю. Вообще, можно это все дело прокрутить? Так, встреча с флотом Арии. Не, ну можно, конечно, попробовать, но я вот я не знаю, реально, мне же нужно это войска как-то перекинуть. Давайте как мы, короче, сейчас мы не будем, наверное, этим заниматься, мы это сделаем потом. Везде жнецы, мать вашу. Встреча с дипломатами. А вот, кстати, погнали на встречу с дипломатами. А вот это что? Какая-то планетка маленькая. Та-та-та-там-пам-пам. Жнецов мы тут не боимся. Тут как бы ничего и нету. Топливо у меня есть. Может, пойти жнецов подразнить? Сейчас, наверное, так и сделаю. Блин, ну вообще тут ничего не нашла. Ну-ка, погнали. А вот это что? Спасти курсантов. Чего тут задание? Найти артефакты. А они уже на меня там не возбудились случайно?
looted. Не хочу. Встреча с флотом Ари. А здесь что? Здесь все спокойно пока что. Ну, вообще в наглую. А я тут, наверное, была, нет? Вообще ничего не находится. Я, конечно, полазю, поищу, потому что мне очень нужны ресурсы, все такое. А, мало ли, может, что-то найдется. Так, так, так. А вот тут вот что у нас? Вот здесь вот я была, у меня тут 100%. А здесь что? Жнецы? Да. А там у меня жнецы, ну нахрен, короче. Блин, только зря я потратила топливо. Ну, топливный склад, кстати, есть. Придется закупаться. Мало ли придется текать, короче, а у меня не будет топлива, вот это будет прикол. Так, давай, давай тогда вот сюда. А у меня там 100% написано. А, 100% получено ресурсов. Все, валим отсюда. Так, а здесь что? Бездна Шрайка 37%. У меня, по-моему, там жнецы возбудились. Да. Не хочу. Нету, что ли? Жнецы тут не возбудились на меня. Ну, это сейчас вообще-то будет. Ай, не надо, не надо. Идите в пень. От ретранслятора главное далеко не отходить. Нафиг! Я что-то нашла. Место крушения. Горючее. Все, я текаю отсюда, ну нахрен. Там уже жнецы сейчас возбудятся. Вот здесь еще что-то есть. А вот в Гамме Аида я, по-моему, не была. Гамме Аида я не была. А, надо тут посмотреть. Вот, нашла что-то. О, жнецы, смотри, возбудились сразу наполовинку. Так, запуск сканера. Давай посмотрим, что тут у нас. О, получены кредиты. А все, что ли? У нас все получается.
Ну да. Нашла что-то. Так, горючее нашла. Текаем, текаем, хлопцы. Ну нахрен. Так, тут 71%. Тут сколько? 40. Так, встреча с флотом Мария. Нет, нет, не туда. Ой. Я, короче, не туда протонулась. Не на цитадель нам надо. Вот сюда, вот, с дипломатами встреча-то. Эх, ёшкин кошелек. Так, вот теперь можно тут это. Кстати, надо тоже посмотреть ресурсы. Вполне возможно, хотя мне кажется, что ресурсы в основном там, где жнецы. Я не знаю, тут они вообще есть, нет? А, ну я здесь была уже, я проверяла это все дело. Топливный склад. Так, ну давайте встречи с дипломатами. Судно дипломатов, дипломатические корабли Соларианского, Турианского и Кроганского флота парят на расстоянии друг от друга вне дальности поражения орудий. После обмена сообщениями стороны решили, что нейтральным местом для встречи дипломатов может послужить Нормандия. То, что это не произошло раньше, показывает, что дальнейшие переговоры будут нелегкими. Ох, блин, я не знаю. Может, рановато, нет? Соларианский Далатрас и Кроган клан чиф готовы к нам. Have them brought to the conference room. Была, не была. Я тоже надеюсь. The Krogan is in no position to make demands. The Krogan has a name. Erdnot Rex. And I'm not just some junkyard varmint. Слышь, Рекс, хватит вылупаться. I've got my own problems. Reaper scouts have arrived on Tuchunka. So why should I care if a few Turians go extinct? Trying to draw out negotiations will get you nowhere, Rex. I have no time for it. Just tell us what you want. I'll tell you what I need. A cure for the genophage. Блин, а у нас умер этот, который... Absolutely not. The genophage is non-negotiable. Why are you so opposed to the idea, Dalatras? Because my people uplifted the Krogan. We know them best. You mean you used us? To fight a war you couldn't win. It wasn't the Salarians, or the Asari, or even the Turians that stopped the Rachni. It was Krogan blood that turned the tide. And after that you ceased to be useful. The Genophage Харит is the only way to keep your urges in check. Dalatras, you may not like him, but Rex is right. Insulting him won't change that. I won't apologize for speaking the truth. We uplifted the Krogan to do one thing, wage war. It's all they know because it's all we wanted them to know. Так вы ошиблись, значит... Your people should have thought the matter through then. Was it really a surprise the Krogan revolted? That's precisely my point, Commander. We made a rash decision. We turned to the Krogan in desperation. It's the same mistake you're about to make today. No good can come from curing the genophage. The Krogan have paid for their mistakes. The genophage has gone on long enough. 1,476 years, if you're keeping track. It was 1,000 years of peace, free from these brutes. Капец. Whether or not they deserve a cure is academic. It would take years to formulate one. My information says otherwise. A Salarian scientist, Malin, grew a conscience. He was on my planet, testing a cure on our females. I remember. His methods were barbaric. But what you didn't know is that other females survived his experiments. Malin, это же этот, ученик Мордина. По-моему, да? Мы же его там что-то спасали или что-то такое, вторая часть. It could be a fabrication. Don't insult me. Those are my people. They're immune to the genophage, and you're going to give them back.
Delatras, is this true? How will curing the genophage benefit my people? Да, союзники тебе нужны, гаденыш. Last alone against the Reapers, because if you don't help, that's how it'll end up. And I'll be the last friendly Turian you ever see. What's it gonna be? Либо сдохните, либо помогите. The females are being kept at one of our STG bases on Sirkash. But I warn you, Commander, the consequences of this will be felt for centuries to come. Let's go get them. You're not setting foot on Sirkash. This will take time. It happens now. As a Council Spectre, Shepard can oversee the exchange. We're going. Ха! Выкуси. I won't forget this, Commander. A bully has few friends when he needs them most. Так, кого же взять-то? О, Явика можно взять, кстати, сейчас. Я возьму Лиару. Кстати, информация, что у Сьюзи. У нее воспламенение только пока что. Ловушка у нее есть. А у Лиары... Чистый биотик. Чистый биотик! Офицер Альянс. Так, броня, скажем, барон, зажигательный патрон. У него бронебойные патроны. Че у Явик-то? Месть древних. Сьюзи такая. Перезагрузка, защитная матрица, ловушка не хранить. Я Джеймса, наверное, возьму. Хотя я с ними, кстати, бегала. С Лярой, с Джеймсом. Ой, чё вы там мне говорили-то про Шепарда? Снайперку оставить? Хорошо. Так и быть, ребят, я вас послушаю. Я вас послушаю, я возьму. А, не знаю, дробовик, сейчас посмотрю, сколько он... Ой, блин, дробовик слишком много весит. Давайте тогда без дробовика. Я пойду с пистолетом, вот этой штукой и вот этой штукой. Так, только мне надо... Так, вместительность урона у него не очень. Тут все круто, кроме урона. Вот на это именно. Блин, как назад-то? Вот. Тут все круто, кроме урона, да? Протанский излучатель. И умение 53. Здесь 151. Вот это оставлю. Пускай будет он. Так. У Лиары как раз вот это оружие. Вот это излучатель. Ставим модификации. Входим. И у нее дробовик. Другой ничего поставить нельзя. Хорошо, ладно. Так, у Джеймса у нас пистолет-пулемет. В принципе, какой Джеймс? Это Лиара. У Джеймса у нас дробовик с этим. Так, теперь смотрим, что у нас здесь. Очки. Так, Шепард. Техническая броня, перезагрузка, заморозка. Заморозка мне вообще нахрен не нужна.
бронебойные патроны. А, у меня очков нет, что ли? А почему здесь 15? Блин, я тундра. Я тундра просто. Так, что тут у нас? Повышает здоровье и усиливает повреждение брони на 6%. Член отряда получает ваше умение работы с патронами с эффективностью 50%. Так, здесь дополнительный урон здоровью и броне, а здесь с отрядом. Вы что-то там, помню, мне кто-то писал что-то про Джеймса, что ли, насчет патрон зажигательных. Так, повышает здоровье, усиливает повреждение, периодически пускает. Нет, что-то писали. Блин, а вот что? Бойня. Выводить врагов в строй, сбивая их с ног. Повышает скорость перезарядки на 35%. Ого. Ого. Так, здесь что? Повышает урон наносимым умением на 20%. Снижает. А мы это прокачали. Или нет? Так, снижает задержку перезарядки щитов. Так, а здесь повышает уровень здоровья щитов членов отряда на 20%. Повышает улучшение здоровья щита на 40%. Повышает урон на ближнем бою на 40%. Ну, блин, здесь, конечно, вот, наверное, лучше вот это. Членов отряда именно повышает уровень здоровья щитов. Блин. Перезарядки щитов минус 20%. Это именно у него или нет? Блин, ладно, короче, я не знаю, что с этим делать. Что-то туляра, сингулярность. О, деформация, кстати говоря. Увеличит на 15% урон наносимой цели оружием, наносимой цели умением в течение 10 секунд. Увеличит наносимый урон продолжительность на 60. А, здесь... Так, увеличит урон барьером броне, ослабляет бронированные цели, а повышает скорость перезарядки. Не, вот это, конечно, тут я не могу уже ничего сделать. Стазис, стазис. Можно ментально остановить противника, но это не влияет. О, как раз 4. Увеличит длительность притяжения сингулярности, позволяет под ним больше число врагов. Так, вот это берем. Так, у Джеймса там, я хрен знаю, что с ним делать. Зажигательные патроны. На 30% увеличивает запас боеприпасов. На 25% больше урона от попадания в голову. Пускай вот это у него будет. Так. Ну а мы что делаем? Нам деформация бы нужна. Увеличивает на 40% наносимый урон и продолжительность на 60%. И, конечно, это возьму. Увеличивает урон барьером броне. Ослабляет бронированные цели еще на 25%. Или скорость перезарядки, может. Ну, ладно. Заморозка мне не нужна. Перезагрузка здесь я не смогу. Техническая броня тоже 5. Ну, блин, ладно. Давайте так попробуем, потом уже видно будет, чё как. This is the Solarian homeworld we're headed to. They aren't used to seeing Krogan here, so let's keep it simple. We land, get the females, and leave before anyone changes their mind. I still don't trust a word they say. Let diplomacy play out, Rex. You'll get what you want. These females are the best.
and probably last hope for my people. We'll bring them back, Rex. Don't worry. I appreciate that, Liara. I wouldn't want anyone else along for the ride. Commander, I have the Solarian base on sensors. Set her down. Кроме Лиары, больше ему подпутчиков не надо. Как же шеп? Ты че, Рекс, вообще, блин, белина объелся. Эти сразу побежали. Tell them the Dalatras authorized this herself. I knew they'd never keep their word. Let's see them try to stop a Kroghan airdrop. Да куда ты попёрся, Рекс? We have an unauthorized landing. And who authorized you to hold my race hostage? Мать вашу, что вы делаете? Ой, пипец. Stand down. Hold your fire. Commander Shepard, restrain your colleague. We only found out about this transfer a few moments ago. I'd like to avoid a diplomatic incident. As would we. But you have something valuable to Rex. Something worth dying for. This matter can be resolved, but I must insist he remain under guard. I can handle this, Rex. Anything goes wrong and all bets are off. Пипец. Как же тяжело. Ты со... And I appreciate your understanding, Commander. Типа ты ча, блин, такая. Our people are on edge. Ого. Careful! Watch the containment shield! I'd hope to never see one of those again. As you can see, this base contains sensitive information. What kind of work goes on here? Типа этого серого посредника. Morphological simulations, exogenetic assessments. Nothing is ever simple with Solarians, is it? Science has always been our best defense. The research we do here has kept Sirkesh safe for millennia. Does that include studying lost Kroghan? The females were in poor health when we found them on Tachanka. They were brought here to stabilize their condition. This whole planet smells wrong. I'd like to see them. Of course. I'll need to clear you for the lower levels. Give me a few moments and meet me near the elevator. Attention biolabs. Please prepare for yard specimens. У лифта. У лифта встретиться там. Надо нам. Так, сейчас мы встретимся. Я, мне просто очень все интересно. Please don't touch that. Ты охренел вообще? Пожалуйста, говорит, не трогайте. This is where all you Solarian Shepard. I don't like this. I should be the one going in. How about you stay here and we only fight one war at a time? Да-да-да, кстати. That was just good old-fashioned Kroghan hot air. If it had been real, they'd be dead. Hey, maybe when this is over, you and I can go toe-to-toe. Just for fun. Shepard here almost did. She ever tell you about our little chat on Vermeer? You could say we had a disagreement. Good times. А, ну да, было дело. The best. Who tipped you off about the females here? Sorry, Shepard, but they're listening to every word we say. I prefer my Solarian liver served raw. Такая рожа. Besides, you'd think this is the kind of thing the Shadow Broker would have known about. Too bad I don't know him. Or her. I'm sure the Broker was very busy. Back on the Normandy, you said Reapers were sighted on Tachanka. Clans Jor'Gal and Ravenor sighted a few landing parties. The Reapers are up to something. Чё они могут замышлять, блин? Radioactive rubble, but it's our pile. And we'll fight the last Kroghan to keep it that way. That's what I always liked about you, Rex. My smoldering good looks? There is that. But you've never given up. And that determination's about to pay off. Yeah. Who would have thought back on Vermeer we'd be standing here doing this together? What do you know about these females? They weren't fertile, so we used them as decoys to draw off enemies from the ones who were. But Malin's experiments changed that.
These damn pijacks stole them right out from under us. Так. That's a pretty brutal way to treat your women, Rex. The females suggested it. We've had to make a lot of tough choices to ensure we don't all die off. What a horrible way to live. It's just one more thing that'll get better when the genophage is cured. Ну, в принципе, да, да. Так, а что там жнецы? Куда они денутся, конечно, будут сражаться. Что-то было не останется. My people have spent too much time selling ourselves out as mercenaries. Now we can get back to doing what Krogan do best, saving everyone else from giant monsters. Krogan do enjoy reminding us about the Rachni Wars, don't they? And Asari never let us forget they're better looking. О красоте напомнить. Been good talking to you again, Rex. It'll be even better when we have a few Solarians for lunch. Я сразу такие рожи у них, типа, чё, блин? Вообще. Это так забавно на них смотреть. Они такие смешные. Commander Shepard, it's Major Kirihi. I'd heard you were coming. А, я помню тебя, да. Sounds like you've been promoted. Yes, due in no small part to our mission on Vermeier. Hold the line. You saved my men that day. It's nice to see you, Major. Same to you, Dr. Tassoni. It seems the Reapers have a way of bringing us together. Так, ну куда подлякаем-то? I led the team on T'Chunka that found the females. Nasty business. Malin may have meant well, but his operation was crude. Test subjects were unaccounted for. The females easily escaped his lab. What do you think about bringing the female Krogan here? Our scientists say it's important to preserve the females. Evolutionary paradigms. I say when people know you're hiding something valuable, they'll want to steal it. Either way, I have my orders. They'll be your problem soon enough. Чё Лярин, короче, эти показывают? Достоинство. Yes, ironic. You destroyed the genophage cure, yet now it's the key to an alliance. Your standoff with Erdnot Rex is legend within STG. А, Rex тут со мной вообще-то. I'm sure you saw Rex's entrance. Our colony's three systems away saw it. The big guy's pretty angry about being put on a leash. Apologies, but better that than a Krogan with a shotgun wandering the base. Think of all the casualties. Our medpay couldn't handle it. Так, ладно. Security seems high. You expecting trouble? Our motto in STG is to always expect trouble. Failing that, create trouble for someone else. Our enemies have the same idea. I knew I liked Solarians. Are the Solarians prepared for war with the Reapers? I've heard what they're doing to your Earth. I'm not sure any species can prepare for that. Though rumors suggest you're building a super weapon of some kind. Есть, да, такое. This business with the females is part of it. I need the Turians' support, and they need the Krogans. Which is why I never became a diplomat. Too much handholding. Leave it to the Dalatresses. Так, ну, в принципе, все, мы с ним поговорили. Погнали дальше. And Commander, regardless of what the politicians decide, you can count on my support retaking Earth. You do that. Consider it my way of returning a favor. It would be an honor to fight alongside you again. Good day. Какой ты милый, слушай, а? Окей, я это запомню. Agree with him or not, our orders are clear. This is a restricted area. Please stay back. Ты охренел, ну-ка, пропустил меня. Вообще, знаешь, кто я такая, блин? Охреневшая жопа. Air defenses report unidentified craft skirting our inbound approach vectors. Так, а нам же вот с ним надо встретиться около лифта. Ну-ка, разговаривай со мной. You have clearance now to see the females, Commander. I hope we can resolve this matter without reenacting the Krogan rebellions. What type of work do you do here? Evolutionary intervention. My government calls it uplifting, guiding the development of other species to suit our own purposes. Until recently, I evaluated life forms to determine whether they were suitable for uplift. You don't anymore?
My work raised more questions than it answered. Now I'm searching for the underlying principle that directs evolution itself. That sounds vaguely spiritual. Just open-minded. Discovering the process of evolution is a major breakthrough in any species' development. Uncovering its purpose would be paradigm-shifting. Do you know what happened to Malin? By the time our team reached T'Chanka, he was gone. It's possible one of the Krogan clans killed him, or maybe he fled the planet. Блин, кто ж сможет это лекарство сделать? About the status quo he was challenging. Ай, блин, печалька. What do you think about handing over the Krogan? I differ from most of my colleagues. Curing the genophage will bring closure to this issue. In the future, the Krogan may yet play some role we can't even imagine. We should let the evolutionary process decide who lives and dies, not galactic politics. Какой ты молодец. Thanks for your time. Of course, we can proceed into the elevator when you're ready. Да я, в принципе, уже готова. Чё, погнали. Я что-то не поняла, что там. Что случилось-то? Sensors have picked up activity on the perimeter. We should get moving, Commander. Hopefully this is nothing. Арекс. I thought you said the alert was nothing. But it might be something. Капец. These are the females. I'm afraid they didn't survive. What? Malin's cure compromised their immune systems. When I shut Malin's experiments down, I saved his research on the cure. Yes. I received an anonymous data packet some time ago. I believe it was Morden Solis's doing. Malin's data lacks crucial detail to reconstruct the cure, but it may help us in synthesizing one from living tissue. Unfortunately, the data couldn't help them. Did you even attempt to save them? With every technique our science could muster, no effort was spared. Commander, Erdnot Rex only knows about this because I told him. You're his inside source? He had the right to know. One female did respond to treatment. She's immune to the genophage, and the only hope the Krogan have left. She refuses to tell us her name. Trust has been an issue. I'm Commander Shepard, Alliance Navy. Are you here to kill me? Goddess, what she's been through. Erdnot Rex and I are here to take you home. Why? What am I to you? Have the Salarians been mistreating you? Those are my sisters you saw back there. They died in a lot of pain. I wish we could have done more. And now I know I'm the only one left. That makes me dangerous to a lot of people. What about you, Commander Shepard? Why are you here? Чтобы спасти Крогана. You're the future of the Krogan race. I'm fighting for that. Then I hope you brought an army. Твою ж мать. Outbound communications have been severed. We're cut off. Secure all data to off-site location. Ну пипец, начинается, блин. Я так и знала, что это так легко с ним по масках не пройдет. Корабли какие-то. Что за корабли там? Only one survived, Rex. It might be safer down here. Release the female. We're leaving. I can't. Protocol states during lockdown, no specimen. Protocol has been overridden. Do it. Ha! Выпусти. Commander, I'll need to accompany the bot through the quarantine process. You should meet us at the next checkpoint. It seems clear Cerberus doesn't want the genophage cured. Так.
подбодрить Кроганку. You'll see T'Chanka again, I promise. To the elevator, commander. К лифту, я поняла. Так, есть тут что-то, что можно собрать нам? Так, значит так, здесь у меня техническая броня, подбрасывающая граната, первая помощь, бронебойные патроны на восьмерке. Заморозкой я не пользуюсь, поэтому, так как вы советовали, мне засуну туда сингулярность, по-моему, да? По-моему, вы говорили сингулярность засунуть, где заморозка. Так, перезагрузка. Бросок, деформация. Блин, вообще бронебойные патроны мне вот здесь вот нужны. Броня, в принципе, сам по себе очередь. Ну, помощь на семерку. Так, 1-2. 1-2 мне в основном использовать. Так. Нам надо идти, да. Вот, улучшение оружия нашла. Так, я должна убедиться, что тут больше ничего ценного нет, что я могла бы взять. Вроде ничего и нету. Погнали. Something's wrong with the elevator. It's not responding. There. Try it now, commander. Опа. О, тут бомба. Ё-моё. Чувачка убила. Скорее сюда. Идем. Ну подними женщину наверх, посадочную площадку. Так, хорошо. Все очень плохо. Так, вот тут еще что-то есть. Улучшение. Твою медь! А, пробел. Все, я просто немножко забыла управление. Пардон, ребят. Получай, падла. Да, очень быстро восстанавливаются, кстати, умения. Поэтому вообще это суперски. Там мне подсказывали, бери ты снайперку, все дела. Ну вот, убрала я, в принципе. В кого ты стреляешь-то? А что, нельзя их выпустить, а? Оба. Ой. Давай. Получай, падла. Получи. Так, а бронебойные патроны-то у меня на четверке, их же включать можно, да? Во, точно. Чё я туплю?
Блин, а я думала, можно выпустить как-то. Оказывается, хрен там нельзя. Это сучонок. Выпусти. Уже идем, идем, идем. Так, взяли аптечку. Уровень повысили, отлично. Патроны сейчас я тут тоже возьму. F5 нам надо. Так, так, а куда нам идти? Сюда. Блин. Твою ж медь. Охренеть. Так, теперь куда? Опа, погнали дальше. Блин, а теперь у нас реально проблемы. Падла. А! Блин, дохни. Какая-то херня у меня под окном ездит. Я ничего не могу сделать, блин, потому что я занят другим. Пытаюсь что-то сделать. Так, патроны. Погнали. А! Так, надо научиться быстро пользоваться умениями, потому что они сейчас быстро перезагружаются. Вот ублюдки. Изучить данные я обязана была. Так. Надеюсь, что я тут ничего не забыла. Хорошо, хорошо, сейчас. Получай. Получай. Хрен тебе. Так, ты чего здесь? На, блин. Ха, твари. Погнали. Блин, вообще супер. Слушайте, за стражи так играть. Спасибо, там кто мне подсказывал. Я вообще такая дурочка. Пипец, ребят. Ой, не слушаюсь никого. Упертая.
А в итоге-то, оказывается, надо было послушать, а что реально, блин, вы правы, и что стражи не нужна никакая снайперка. К чертовой матери. Так, сейчас я с ними разберусь, смотри. Сейчас они подстрелят тебя, дурачок. Его подстрелят. Ой. Только не эта херня. Та-та-та-та-та-та. Ай, блин, я не хочу, чтобы они ее это... Нормально, сломали. Получай, тварь. Блин, не успела я укрыться. Я не успела укрыться. Что ж за дерьмо? Ты думаешь, что такое? Так, одна готова. Получай, фашист. Получай, фашист. Давай, выходи, тварь. Ну-ка, отвалили от турели быстро, я сказала. Сдохните, уроды. Ты смотри, он там ее лечит и лечит. На, блин. Да-да-да-да-да, сейчас. На. Пэ-а, лошара. Да-да-да, погнали. F5. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Уровень доступа? Какой уровень доступа? Да чё ты там орёшь? Пойдём. Доступ разрешен. Отлично. That Wix guy is right. Cerberus knew we were coming. Why else would they be here? Every war has its traitors. Отлично. F5. Yep. Ой, мама. Так, этот готов. Так, сейчас. Oh, we're in the shit now. Давай, еще броню пробью. Давай, дохни, тварь. Где, где он? Прячемся. Получай, поддонок. Блин, я не заметила, куда. На, блин. Лошар вообще такой. Понял. Нефиг выёживаться, тварь. Так, дальше что у нас? А, вообще мне бы... Что-то сломалось?
Так, надо наверх подняться. Вот здесь вот, во-первых, вкусняшки. Собрать запчасти. А, вот. Блин, там у них лифт сломался. Надо быстрее. Мне еще надо наверх забежать. Охренеть, тут такое вот пространство, это нужно, блин. Так, отцепись отсюда. А, это надо было сюда. Сюда надо было. Получается просто... Получай, тварь. Да. Оба. Твари. На, блин. Добивай нахрен. Да. Мы работаем над этим. Получай. Так, тут ничего нету полезного. Так. Так, а это не эта панель, да? Блин, это куда идти? А, вон она. Нет. Не поняла. А, вот. Я думаю, господи, что ж такое? Это сюда надо, походу. Отлично. Дальше что? Цербер вернулся. Так. Мочи! Так, мочи нахрен. Так, мочи. Тихо. Так, получай. Так, нормул. Я еще могу без конца это все пускать, уроды. Получи ты тоже. Так, через укрытие. Сейчас. Держись. Долго не продержимся, плохо дело. Держись. Сколько КПП? Опа! Ща я вам, блин, устрою это. Ха-ха. Уроды! Твою ж медь. Получите. Так, вот тут еще один. Вон там. Последним был? Да ладно. То нормально, я с ними долбалась. Да. Да.
Я иду. Иду. Так, сейчас я патрончики. О, я тут нашла снайперку. Так, куда? Так. Пошли, почти дошли, да, почти, почти, почти. Погнали. Сейчас опять будет. Граната. Мне тоже подкинули гренку. Так, надо, короче, как-то тут действовать. Блин. Нормально. Кажется, все. Сейчас. А, я должна... Да-да-да, я должна что-то собрать, данные какие-то, потому что мне потом они пригодятся. Я сейчас чихну. Оба. You need to authorize the release, Commander. The pod then transfers to the loading area. Let's get you out of there. Ой, хоть бы все хорошо было, пожалуйста. Твою мать! Ну только не робот! Все это пипец. Бегите! Пипец. Да куда, блин, прячься, овечка тупая. Да блин, я хочу спрятаться. Она, блин, дура прыгает у меня, ну. Нахуй.
Так. Shepard, I think you did it. Looks clear from here. I'm coming in now. Ох. Не до... Неужели? Неужели просто это пипец? Фух. Напряженный будет такой был. Всех порву, один останется. Let's make this quick. Ну с ней там все нормально хоть. Пошел нахрен. Нормально. Женщина. У них что, женщины вот так вот ходят в таких этих одежках? Сейчас, сука, сейчас тебя пытать буду, блин, козяв. Ну-ка, лежать. Вот, сучка, а? Ничего не сказал, скотина. Ну и ладно. Достижение! Круто. Chatter, you're brokering a treaty between the Krogan and the Turians. If I get Krogan boots on Palavin, the Turians promise me their support. And how does Cerberus get involved? I don't know. The elusive man is up to something. Then keep them at bay. I can't overstate what a victory this treaty would be for the Alliance. We'll need all the help we can get. How's the Prothean device coming? Alliance R&D has officially begun construction. The team has dubbed it Project Crucible. We're throwing everybody who knows how to hold a hammer at it. This is going to be the most ambitious undertaking in human history. Will we get it done? I'm not saying it won't be a challenge, but our researchers tell me the designs are elegant, massive in scope, but strangely simple as well. We can do this, Shepard. You can do this. Never doubt that. No, sir. Good. Hack it out. Такой крутой, блин, встал он. Чего хотите сказать, что они уже так построили вот это вот оружие вот так быстро? Куда пошла-то? Куда пошла? You have the female, Rex. A cure for the rest of your people can come later. That wasn't the deal. But Palavin needs your reinforcements now. We can't delay. Unless every Krogan gets the cure, there's no alliance. Wait, это что, каждому по бабе надо? There's more work to be done. I need time to synthesize a base antigen from the female's tissue. I'll also require a sample of healthy male Krogan tissue. You're looking at it. Very well. You'll need to remain confined to the Normandy for the procedure. Let's hope the food's gotten better. Теперь? The cure that works for every Krogan sounds like a tall order. Can you do it? Reverse a 2,000-year-old sterility plague? I've tackled worse. How will it work? Those are the details I need time to discover. But we won't solve anything standing here arguing politics. Так, сделать все возможное. Then get started, Wix, and make it fast. Certainly. If you need me, I'll be in your medbay running tests on Eve. Eve? Yo. A name from your own mythology. It has the appropriate connotations, and seemed more respectful than female Krogan. She never told us her real name. You should come speak with her, though. Very insightful. А, ну ладно, окей. Поболтаем. Is there anything else?
There's a small matter concerning a ship we've lost contact with. What happened? I'd rather discuss it in private. Turian problems can't even come close to what I've got. Да вы задолбали сраться, что за дела? Some of my men went missing. The rest of it we can discuss somewhere else. And you both in the war room. Just be ready to talk. Пипец. Как вы заколебали? Я сейчас тут всех побиваю нахрен. Нахрен всех убью. И одна останусь со жнецами, короче. Ладно, короче. Короче, тут дом сидит, тращит вообще. Ладно. Слово паразит приел, сволочь, никак не отвяжется. В общем, я надеюсь, что вам понравилась данная серия. Она очень затянулась, правда, что-то. Ну, я давно не играла, поэтому, собственно, вот так вот получилось. Что-то заигралась. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Кто не подписался, ставьте лайки. Если вам понравилось, оставляйте свои комментарии под видео. Мне очень интересно, вообще удастся вообще излечить этот генофакт, потому что Морден Соулс-то умер, он же мог излечить. А без него получится ли или нет, я фиг знает. Желательно, конечно, чтобы получилось, потому что я хочу все сделать идеально и вообще все выиграть. И быть такой крутой и радоваться, что я прошла игру, ну, так, как хотела. Вот. Собственно, ладно. Спасибо еще раз за просмотр. Подписывайтесь, кстати, на канал на Твиче. Я еще создала канал на Good Game. Если хотите, тоже можете подписаться. Также вступайте в группу ВКонтакте и в Стиме. Ну, а с вами была Рыжик. Всем удачи и пока-пока.